В рамках рабочей поездки в республику полпред президента России в СКФО Юрий Чайка провел совещание, посвященное ограничению майнинговой деятельности в субъектах округа и вопросам ее правового регулирования. В мероприятии приняли участие главы субъектов округа, руководители заинтересованных федеральных министерств, окружных и территориальных подразделений правоохранительных органов и профильных структур. Как отметил Юрий Чайка, на протяжении нескольких лет интерес населения и бизнеса к майнингу цифровой валюты, обусловленный ее высокой финансовой выгодой при минимальных затратах, неуклонно растет. Однако в условиях недостаточного правового регулирования майнинг формирует риски использования криптовалюты в финансовых операциях, сопровождающих противоправную деятельность, в том числе по финансированию экстремизма и терроризма. Кроме того, криптодобыча создает угрозы экономической безопасности, включая нанесение колоссального ущерба системам энергоснабжения. В 2024 году в стране был принят ряд нормативных правовых актов, регламентирующих данную сферу деятельности. В целях сохранения баланса энергопотребления с 1 января 2025 года правительством России установлен запрет на осуществление майнинга цифровой валюты на территориях 6 из 7 субъектов СКФО, за исключением Ставропольского края. На протяжении нескольких лет растет интерес населения и бизнеса к майнингу, цифровой валюты, который обусловлен ее высокой финансовой выгодой при минимальных затратах. Однако майнинг в условиях недостаточного правового регулирования формирует риски использования криптовалюты в финансовых операциях, сопровождающих противоправную деятельность, в том числе по финансированию экстремизма и терроризма. Кроме того, криптодобыча создает угрозы экономической безопасности, включая нанесение колоссального ущерба системам энергоснабжения. Глава государства Владимир Владимирович Путин в ходе пленарного заседания Восточно-экономического форума отметил: майнинг – это хорошо, но строительство жилья, промышленных и социальных объектов, снабжение электроэнергией планируемых к строительству производственных мощностей не менее, а может быть более важно. По этим причинам в 2024 году законодателем принят ряд нормативно-правовых актов, регламентирующих данную сферу деятельности. В целях сохранения баланса энергопотребления с 1 января 2025 года правительством Российской Федерации установлен запрет на осуществление майнинга цифровой валюты на территориях 6 из 7 субъектов Северо-Кавказского федерального округа. Однако по информации правоохранительных органов, практика криптодобычи, сопряженная с хищением электроэнергии и нанесением вреда потребителям на территории округа, до сих пор не искоренена. Незаконной майнинговой деятельностью причинена 1/5 часть общего ущерба от хищения электроэнергии в округе. Правоохранительным органам совместно с поставщиками электроэнергии необходимо проводить системную и принципиальную работу по пресечению майнинговой деятельности, принимать меры по изъятию используемых майнерами приборов, устанавливать всю цепочку участников противоправных деяний от собственников помещений до лиц, подключивших и надстроивших оборудование, придавать гласности каждый такой факт.